Марк Лисянский. «Я себя не мыслю без России», читает Фомина Светлана. Я себя не мыслю без России, без ее берез и тополей, без ее невыплаканной сини, без ее заснеженных полей, без ее работника от Бога, человека с опытом левши, без ее Есенина и Блока, без ее пророчества души. Я себя не мыслю без России, без родной земли, где все мое, где легла мне на сердце впервые песня колыбельная ее, без ее легенд и сказок вещих, горных ветров, горьких, как полынь, без ее преображенных женщин, из безвестных золушек богинь, без ее железных комиссаров, падающих с песни на устах, без ее космических икаров на своих немыслимых постах, без ее неизмеримой силы, без ее распахнутых морей. Я себя не мыслю без России, без ее любви и без моей.